Несмотря на объявленное перемирие, боевики продолжают вести огонь по блокпостам украинских военных. За минувшие сутки ополченцы из минометов и автоматов обстреляли семь блокпостов под Славянском и Краматорском. По данным информационного центра СНБО, потерь со стороны украинских военных нет. Также в СНБО подтвердили информацию об атаке боевиков на аэродром Краматорска, где базируются силы Нацгвардии. Сьогодні, зранку, як вже проходила інформація, відбувся обстріл позицій сил антитерористичної операції в районі аеродрому Краматорськ. Вогнем у відповідь наші військові примусили нападників відступити. Также ополченцы накануне попытались захватить городское отделение милиции в Новогродовке. Правоохранители не только отразили атаку боевиков, но и захватили всех нападавших. Позиции украинских силовиков автоматчики ДНР атаковали и под Донецком. Около 10 человек подъехали к блокпосту на микроавтобусе и открыли огонь. Нас гвардейцы отразили нападение. Один боевик погиб. Э -э Пошкодженный был ав -э -э автомобиль «Газель». в якому було захоплено один РПГ-18, так звана МУХА, і один кулемет. Вони взагалі на сьогоднішній день діють такими малочисельними групами, більше схожі на диверсійні атаки. На кордоне пока относительное затишье. По данным СНБО, за минувшие сутки новых прорывов границы с российской стороны не зафиксировано. Пограничники и военные ведут двойное патрулирование. Тем временем обнаружили бортовой самописец сбитого боевиками украинского вертолета Ми-8 под Славянск.